Придется склеить, потому Сегодня что в мне не дороге хватает было оживление. времени. Много гостей. Так. Вот сразу отмычка. И если тут нету ручки. Так, открываем. А, нет. Открываем сначала вот этот ящик. Дальше вот этим отбираем вот это. А где я не понял? А, Нужно поскорее найти выход. вот здесь. Так, открываем. И так как я не сбегал первой концовкой, потому что... Хотя ладно, попробую. Просто чисто для вас. Нет, Отрубаем что генератор. думаешь? Специально. Надеюсь, он ничего не заметит. Специально для вас я сам постараюсь сбежать первой концовкой, хотя я никогда не сбегал этой концовкой. Я сбегал всегда второй. Но секретной концовки... второй концовки ничего секретного там нет. Кроме самой этой концовки. Все, вот запоминаем пароль Пока он занят, у 473. меня есть время заглянуть в его комнату. Нет у меня времени. Кирпичик. Но если у меня не получится, то не вините меня, пожалуйста. Все делайте точно так же, только быстрее, чем я. Что вот входите, открывайте там. Здесь кто-то был? Уходи. Ну тебе не рада. Вроде все на месте. Угу. Все, уходим. Вводим пароль 473. Открывается. И тут у нас пистолет. Сейчас мы его убьем. Зовите. Ничего не слышно. Ну ладно, это ручка. Так. Вот. Вторая концовка. Вот за этой дверью лежит рычаг. Чтобы нам достать, нужно ключик. Отсюда достать. А мы должны быстро побежать, взять рычаг и положить его быстро сюда. И поэтому мы сбежим концовкой Алана. Так, ну ладно, берем лом. Я вам не покажу такую концовку, потому что я вам покажу первую. А хотя ладно, покажу вторую. Все-таки это секретные концовки и секретные вещи отметили. Так что все-таки покажу. Ты что там Давай, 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 давай. Бежим. Бежим сразу быстрее вот сюда. Быстрее, быстрее, быстрее. Бежим. Ага. Убираем. Давай, закрывай дверь. Сюда, сюда. Сюда ложим это. Давай, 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 бежим, закрывай. О, успели. У нас даже еще много времени. Ну и вот. На этой штуке лежал рычаг. Я вам мог его отсюда, в принципе, показать. Ну, я не думался. Так, ладно, ждем, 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 ждем. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Никого. Ну, вроде все на месте. Угу. Вот. И сейчас он несет эту коробку Аун. А еще для этой концовки не нужна практически скорость. Ну, только рычаг он туда положит. И все, в принципе. Так, выходим. Опа, не наступаем. Здесь у нас будильник. Так. Еще запоминаем, вот эти две двери, они открыты. Так что не закрываем вот эту дверь и не открываем вот эту. Ну, точнее, не оставляйте ее открытой. Интересно, сколько это выглядит. Типа вот как-нибудь. Так, открываем. Теперь вот это. Так, делаем. Так, нет, питание. Ну что, найдем что-нибудь. Так, смотрим здесь. Здесь ничего нету. Хотя ладно. Что я это...
Я знаю, что нам надо делать. Закрываем вот это, и здесь у нас есть ключик. Это нужно, чтобы открыть это. Так, и сразу ищем ведро. Где ведро? Там. Так. Нету здесь ведра. И здесь нету ведра. Так, а где ведро туда? Может, оно здесь? Да, вот он. Сразу берем, потому что я не хочу спешить. Нам надо это ведро набрать водой. Потому что если я все-таки нашумлю, то он придет. Я не смогу забрать масленку. Точнее, наполнить. Ну, только с генератором, если надо пошуметь. И надо тихонечко пробраться в его комнату, наполнить масленку. Но я не хочу тихонечко это рисковать, поэтому я сделаю вот так. Легко и просто. Ой, да. Все, ванная нам больше не нужна. Ну только если в первой концовке запереть его. Масленка снова. Возвращаемся снова сюда. Смазываем. Угу. Так. Все. Открываем это, закрываем это. Быстро. Так, вот сюда. И возвращаемся в нашу камеру. Эти две двери мы не закрываем. Остальное все на месте. Вроде бы. Здесь все закрыто. Остается только его ждать. Ждем. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Так, все. Давай. Все, он зашел. Теперь мы идем вот сюда. Делаем вот так. Нет. Что за шум? Так, все, оставляем этот лифт наедине. Все, надеюсь, я ничего не забыла, хотя мне кажется очень... Хотя мне очень кажется, что что-то забыл. Прям очень. Кто это там шумит? Уф, нет, я ничего не забыл. Давай Ой, Алан. Алан. Все. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ну, а если кто хочет сбежать первой концовкой, смотрите, берем вот этот лак. Ой, раствор. А ну живо, открывай дверь. Вот. И намазываем этот пароль от сейфа. Берем ключ. Открываем вот это. Попробую позвать на помощь, И если там- кто-то будет проходить И мимо. вот открываем там просто 4 рычага с каждого угла. Открывайте их и все, и открывайте дверь. Ну а мы ждем здесь. Я один раз совершил ошибку. Просто выбежал. Он туда вот. Я думал, что он там приедет. Оказывается, он здесь. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Если что, не бойтесь сразу, не убегайте никуда, Нужно оставайтесь сваливать здесь. через канализацию, пока он не вернулся обратно. Вот после этих слов я сразу уже побежал в ту комнату. Потому что я думал, что какая канализация может быть сверху. Ну ты там где вообще? Кто-нибудь помогите! Во, он идет, давай. Открою. Ой-ой-ой, Бегу. бежим быстрее. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Все. Скорее бежим подальше от этого места. И мы сбежали. А вот зачем нам отмычка, я не понимаю. 9:50.